Приветствую, друзья! Давненько мы с вами не рассматривали беспроводные наушники-вкладыши, однако данный форм-фактор все еще пользуется просто бешеным спросом и выпускается в том числе довольно солидными брендами. Так, сегодня я предлагаю поговорить о наушниках Marshall Minor 3, имеющих защиту от воды, весьма неплохое время автономной работы и поддерживающих быструю и беспроводную зарядку. Собственно, поехали! Пришли наушники в черной такой картонной коробке с изображением модели и полным перечнем характеристик на обратной стороне и боковых частях. В комплект нам положили мануал на целой куче различных языков, бумагу о сертификации и вот такой вот короткий Type-C кабель для зарядки. Кейс здесь небольшой, текстурный, со светодиодом, кнопкой коммутации и Type-C портом. Петля на четверочку, но по удобству ношения и использования все просто супер. Сами чашечки имеют рельефную ножку для лучшего хвата. Сверху и с внутренней стороны находятся дополнительные отверстия для 12-мм динамика, а снизу зарядные клеммы и датчик автопаузы. На самом же конце ножки нам услужливо расположили разговорный микрофон, с качеством работы которого вы, конечно же, можете ознакомиться самостоятельно. Собственно, слушаем. Тестируем качество встроенных микрофонов беспроводных ТВС-наушников Marshall Minor 3. Вот, собственно, так они и записывают, и именно так вас будет слышать ваш собеседник при звонке. Управляются наушники при помощи тапа по сенсорной части, схематично обозначенной литерой М. Одно касание ставит музыку на паузу, а 2 или 3 переключают треки вперед и назад. Никакого активного шумоподавления здесь, к сожалению, нет, как и управляющего данными наушниками приложения. Вернее, сам софт у Marshall имеется, только данная модель им не поддерживается. Из плюсов могу отметить наличие водозащиты IPX4 и поддержку aptX кодека. Странно, но это никак не обозначено на коробке, и что здесь нет поддержки AAC для техники Apple. При установке в ухо хруста мембраны нет, в паузах я слышу абсолютную тишину, да и на прогулках в особо загруженных сетями местах никаких проблем со связью не заметил. По громкости небольшой запас имеется, я едва выкручивал 70%, то есть из заявленных 5 часов на одном заряде рассчитывать стоит где-то на 4. Это, конечно же, еще и зависит от того, каким кодеком вы собираетесь пользоваться. В ушах модель сидит удобно, однако из-за особенностей конструкции вам будет слышно все происходящее вокруг, окружающим же вы сильно не помешаете. Но вариант получается не для шумных мест или особо людных помещений. Вот так вот это все и выглядит. Все измерения снимал с учетом открытой конструкции модели, то есть ничего дополнительно не изолировал. В результате получил какой-то просто сверхбыстрый импульс, допустимое расхождение между левым и правым каналом и искажение в пике, достигающие 4%, что далеко не шедевр. Фаза ведет себя более-менее приемлемо, а затухание на 30 и 60 дБ составляют где-то 72 и 180 миллисекунд с просто огромными возмущениями на верхней половине спектра. А ЧХ же нам настроили максимально комфортно, заметно утопив все частоты до 1,5 кГц и выделив 3, 8 и 13 кГц. До заявленных 20 кГц частотный диапазон нам довели, но перепады вышли просто огромные. Во время прослушивания меня постоянно не покидало ощущение, что я слушаю музыку через гитарный усилитель. Нижний бас здесь в силу конструкции практически отсутствует, а верхняя его половина, непосредственно нижняя часть средних частот, заметно поджаты, из-за чего очень знатно увеличивается драйв практически в любой прослушиваемой композиции. Року это, как вы понимаете, очень к лицу, а вот что-то с уклоном в мелодичность слегка отдает дисторшеном. Не скажу, что это плохо, скорее как-то непривычно. В плюсы же отнесу то, что звук тут, в отличие от других моделей этого же форм-фактора, не сильно яркий. То есть слушать музыку комфортно и прямо сверхзадорно. Как отдельный пункт вынесу неравномерность или рваный характер построения музыкального полотна. Но это присуще для всех наушников-вкладышей. Оттого сравнивать их с какими-то внутриканальными решениями в принципе невозможно. Minor 3 отлично подсвечивает нам вокал, гитары, да и вообще весь сок средних частот,
при этом мягко отыгрывая все то, что ниже, и деликатно то, что выше. По подаче это рок-н-ролл слушается довольно-таки приятно, но, как я уже упоминал, словно через комбик. Привычное к изыску аудиофилское ухо такое, скорее всего, не оценит. А вот если вы любите не сильно басовитую, а лучше даже злую электронику, старый грязный блюз, рок или металл, вам вполне может понравиться. Оркестр, джаз и классическая музыка прямо вот сверхизбирательно, скорее всего, мимо. Относительно таких вещей, как детализация, четкость и разборчивость, все будет зависеть от кодека. На SBC звук жирнее, музыкальнее и однороднее, а на PTX, наоборот, резкий, прозрачный и очень техничный. Впрочем, все это логично следует из сильно притушенной нижней половины спектра. Качество динамика в данном форм-факторе на эти параметры практически не влияет. Так что быстрая музыка слушается здесь очень неплохо, есть ощущение прекрасной тембральной прорисовки и передачи даже самых мелких нюансов. Но это было почти у всех вкладышей, что я только слушал, так сказать, обобщающее достоинство. Итогом беспроводные ТВС-наушники Marshall Minor 3 лично меня порадовали отличными тактильными ощущениями при использовании, хорошим качеством сигнала, наличием автопаузы, поддержкой aptX кодека, не особо крутой, но защитой от воды и быстрой с беспроводной зарядкой. Пользоваться ими реально удобно. Открытая конструкция, конечно, не дает естественного ощущения сцены и примешивает в музыку звуки из окружающего мира. Где-то это полезно, где-то нет. Также меня удивило, что фирменное приложение данные наушники не поддерживает и что здесь нет AAC кодека. По измерениям комментировать не хочу, значения очень средние. Звучит же модель с уклоном в скорости драйв. Мне это напомнило, как я вместо колонки хотел использовать гитарный комбик. Вот очень схожее восприятие. В целом наушники почти без баса, особо не ярчат. Нижняя середина прижата, а верха аккуратненько так оттюнингованы, чтобы подчеркнуть оставшуюся ее часть. Для рока и другой драйвовой музыки вот самое оно. Как вкладыши, модель огонь, по крайней мере со своим особым таким характером. Аудиэстеты же в данном случае могут не беспокоиться. А на этом у меня все. Это были беспроводные наушники от Marshall, модель Minor 3. Всем добра, всем пока-пока. Подписывайтесь на канал и оставляйте свои комментарии под данным роликом.